История человечества– это вечный танец войны и власти. Империи рождались в крови и рушились в огне. Одни завоеватели строили цивилизации, другие оставляли за собой только руины. Но всех их объединяет одно – желание навсегда вписать свое имя в историю. Сегодня мы представим топ-10 величайших завоевателей мира. Мы будем спускаться от 10-го места к 1-му, сравнивая масштабы их завоеваний, армии и наследия. И главный вопрос – кто достоин называться номер 1? Номер 10. Сципион Африканский. 236 год до нашей эры. Рим балансировал на грани гибели. Карфагенский полководец Ганнибал вторгся в Италию, уничтожил десятки тысяч римлян, и казалось, что республика падет. Но появился он – Публий Корнелий Сципион, позже прозванный Африканским. В 202 году до нашей эры при Заме он разгромил самого Ганнибала, впервые остановив его непобедимую армию. Эта победа переломила ход Второй Пунической войны и сделала Рим главной силой Средиземноморья. Сципион не создал новой империи, но именно он сделал Рим державой, которая впоследствии поглотила почти весь известный мир. Номер 9. Акбар Великий. 16 век. Индия была мозаикой княжеств, разделенных религиями и кастами, но молодой император из династии Великих Моголов смог объединить их под своей властью. К 1600 году его империя охватывала почти 4 миллиона квадратных километров и более 100 миллионов подданных. Акбар не только завоевал территории, но и ввел политику религиозной терпимости, позволив индуистам и мусульманам сосуществовать. Его административные реформы превратили империю в экономического гиганта. Акбар был завоевателем и строителем одновременно, но его экспансия была больше внутренней, чем глобальной, поэтому он ниже тех, кто менял карту целых континентов. Номер 8. Аттила – бич Божий. 5 век. Европа дрожала от одного имени – Аттила. Его гунская орда простиралась от Урала до Рейна, от Балтики до Дуная. Он грабил Константинополь, заставив Восточную Римскую империю платить дань. Его армии дошли до Галлии, где в битве на Каталаунских полях сражались сотни тысяч воинов. Даже Рим пал перед его набегами, и лишь смерть Аттилы в 453 году остановила походы. Аттила не построил долговечной державы, его империя рухнула сразу после его смерти, но он стал символом ужаса и разрушительной мощи кочевников. Номер 7. Сулейман Великолепный. 16 век. Османская империя при Сулеймане достигла апогея. Под его властью она охватывала 5 миллионов квадратных километров, от Будапешта до Багдада, от Северной Африки до Кавказа. Он лично руководил походами в Европу и почти взял Вену в 1529 году. Но Сулейман был не только воином. Его законы стали основой управления для всей империи. Он сочетал военную мощь и государственную мудрость. Но его экспансия не изменила весь мир, она укрепила только одну империю. Номер 6. Ганнибал Барка. 3 век до нашей эры. Карфагенский полководец Ганнибал навсегда вошел в историю благодаря одному походу. Он перешел через Альпы с армией и боевыми слонами. Подвиг, считавшийся невозможным. В битве при Каннах в 216 году до нашей эры его войско уничтожило до 70 тысяч римлян за один день. Один из самых страшных разгромов в истории. Ганнибал был гением тактики, но проиграл стратегически. Карфаген не выдержал войны. Номер 5. Тамерлан. 14 век. Средняя Азия родила завоевателя, чья жестокость вошла в легенды. Его империя охватывала до 5 миллионов квадратных километров, от Индии до Сирии. В 1398 году его армия взяла Дели и перебила до 100 тысяч пленных за одну ночь. Он громил Золотую Орду и строил пирамиды из черепов побежденных. Его завоевания не пережили его смерти, но масштаб террора и власти делает его одним из самых страшных имен истории. Номер 4. Юлий Цезарь. 1 век до нашей эры. Его имя стало синонимом власти. За 8 лет он покорил Галлию, населенную более чем 5 миллионами людей. Его походы привели римлян в Британию и Германию. В 49 году до нашей эры он перешел Рубикон, начав гражданскую войну, которая закончилась его диктатурой. Цезарь изменил не только карту Европы, но и саму систему власти.
Он сделал Рим империей, и его наследие живет до сих пор. Номер 3. Наполеон Бонапарт. 19 век. Французская революция подарила миру самого амбициозного полководца Европы. В 1812 году его армия насчитывала более 600 тысяч солдат, крупнейшая в Европе. Он победил при Аустерлице, Йене, Ваграме. Его законы, Кодекс Наполеона, до сих пор лежат в основе права десятков стран. Наполеон изменил Европу и военное искусство, но его поражение при Ватерлоо оставило его ниже Александра и Чингисхана. Номер 2. Александр Македонский. 4 век до нашей эры. Александр начал поход в 20 лет, а к 30 создал империю от Балкан до Индии. Его завоевания охватывали более 5 миллионов квадратных километров. Его армия прошла свыше 32 тысяч километров. Он победил Персию при Гранике, Иссе и Гавгамелах. Он основал более 20 городов, в том числе Александрию в Египте. Александр никогда не проиграл ни одной битвы, но его империя развалилась после его смерти. Он был молнией истории, яркой, но недолгой. Номер 1. Чингисхан. 13 век. Чингисхан объединил кочевые племена Монголии и создал самую огромную империю в истории. К моменту его смерти его владения занимали более 24 миллионов квадратных километров, почти половину Евразии. Его конница прошла от Китая до Каспия. Уничтожая государства одно за другим, он ввел жесткую дисциплину, разведку и управление, его армия была машиной войны. Ни один завоеватель не изменил карту мира так, как он. Его наследие живо до сих пор, от России до Китая. Это был наш рейтинг. От Сципиона до Чингисхана, от римских легионов до монгольской конницы. Каждый из них по-своему изменил ход истории. А теперь вопрос к вам. Согласны ли вы с нашим выбором? Кого вы поставили бы на первое место? Пишите в комментариях и не забудьте подписаться, чтобы не пропустить новые истории из цикла «Величайшие в истории».